Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И сегодня я расскажу вам о смартфоне под неймингом Oppo K11X. Oppo K12 уже был на канале, Oppo K11 у меня на руках. И чем примечательно для меня это дело, в первую очередь 120 Гц экрана, 4 с лишним тысячи сотен баллов в Antutu. Помимо этого очень неплохой экран, прямые грани, мини-джек, Type-C-шник с быстрой зарядкой в районе 50 минут, и все это можно приобрести в районе 14 тысяч рублей. Русский язык, Google сервисы, все на борту. Почему он у меня больше 4 месяцев? Фотографии на него сделаны уже, наверное, 1000, хотя 108 мегапикселей, но камера максимально скромная. Вы узнаете, разумеется, в ролике. И стоит ли его приобретать и рассматривать, узнаете в конце. Распаковка. Поставляется эта модель в коробке из плотного белого картона, на ней есть название и, разумеется, краткая характеристика. Упаковка стандартная, в комплекте сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, силиконовый чехол, краткое руководство, кабель с USB-A на USB-C, блок питания на 80 Вт и ключ для извлечения слота под 2 сим-карты или одну сим-карту и карту памяти, так называемый гибридный слот. Весит смартфон 195 граммов, а габариты 165 на 76 на 8,5 мм без блока камер. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов и в комментарии либо в описании своего канала указать свое имя в телеге, подписаться на телеграм-канал скидок, и вы автоматически в розыгрыше. К слову, не забудьте, собственно, подписаться на ТГ скидок, потому что там Poco X6 стабильно по 18 во время распродаж, на Али Poco X6 Pro по 20 с копейками. Сегодня был за 42 пиксель 8 на секундочку, так что подписывайтесь и участвуйте. Переходим к обзору. В продаже есть зеленая и голубая расцветка данной модели. Дизайн смартфона напоминает смартфон от Asus Zenfone или Nord от OnePlus. Выглядит он внешне хорошо, рамки пластиковые, как и тыльная часть. Собран смартфон качественно, материалы тактильно неплохие, но он заляпывается, хотя корпус пластиковый, ощущение от него приятное, не дешевое. Грани прямые, в руке смарт лежит удобно. На корпусе расположили кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем для зарядки USB Type-C в версии 2.0, мини-джек на 3,5 мм, микрофоны и стереодинамики. ИК-порта не завезли, ко всему еще и нет официально заявленной защиты от пыли и влаги. Стерео, разумеется, неполноценный, перекос по громкости между двумя динамиками заметный. Качество звука, несмотря на это, очень даже хорошее, но никакого кастомного эквалайзера нету, вибро настраивать нельзя, хотя оно и не самое убогое, и список поддерживаемых аудиокодеков вы видите на экране. Здесь самое интересное. Смартфон оснащен IPS-дисплеем на 6,72 дюйма с разрешением 2400 на 1080 пикселей. Экран прямой, рамки не громадные, вырез под фронтальную камеру ура круглый, не каплевидный, а подбородок, кстати, довольно большой. Яркость по моим замерам 600 люксов, и это прямо космос для IPS. Очень круто. Плотность пикселей 393 ppi, частота обновления экрана максимум 120 Гц, и даже если вы будете ее везде выставлять, не факт, что вы ее везде увидите. Тест на частоту дискретизации касания вы можете наблюдать на экране. Результат неплохой, но и не супер хороший. Хорошо, что экран поддерживает мультитач, на 10 касаний разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, функции распознавания лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает хорошо, что можно сказать и про функцию распознавания лиц. Летим дальше. Процессор установлен Qualcomm Snapdragon 695 с техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами. Максимальная частота у него 2,2 ГГц, графический процессор Adreno 619, оперативная память LPDDR4X и доступна на выбор 8 или 12 гигабайт. Внутренняя память UFS 2.1 на выбор 128 или 256 гигабайт. Хорошо, что не eMMC, как в некоторых Realme за эти деньги. Операционная система ColorOS на базе Android 14 версии уже, обновления прилетают. По связи имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, поддержка 5G сетей, 4G сетей и ниже. Третий бенд на борту, а вот 7 и 20 нет. Датчик приближения меня не подводил, NFC отсутствует, и GPS-тест показывает точность 4-5 метров. Нестандартно для Qualcomm, обычно он показывает 3, и он однодиапазонный. GPS, Beidou, GLONASS, Galileo QZSS, разумеется, на борту. Емкость аккумулятора 5000 мАч. В PC-марке он выдает 8 часов 59 минут по автономности, и это не космос для IPS, но неудивительно, учитывая, что у него яркость 600 люксов, которую он не сбрасывает, и выбивает 8738 баллов. Поддерживает быструю зарядку он до 67 Вт, беспроводной зарядки, разумеется, здесь нет. За 50 минут он до сотки у меня заряжается, наполовину он заряжается за 27 минут. За 1 час просмотра видео на YouTube по Wi-Fi уходит в среднем 4-5%
процентов заряда, за час в играх в среднем уходит 24-25%, но особо вы кайфово не поиграете, потому что все-таки никакие геншины на нем летать не будут. В геншин будет неприятно, в Wreckfest неприятно, а вот в какие-нибудь PUBG можно и поиграть, или Бравл Старсы. Перейдем к тестам. Тротлинг тест я прогонял на 100 потоках при 60 минутах, результат довольно хороший, 156 гипсов минимум, максимум 225 и в среднем 178. Но согласитесь, это максимально скромно. Сколько он выбивает в Geekbench, Antutu, 3D Mark и всем остальном вы видите на экране. Особо хочу отметить, что в 3D Mark все было максимально стабильно, а в Antutu он выбивает 466 тысяч баллов, и это вот на тоненького, чтобы операционка нормально работала, но запаса на несколько лет у вас здесь не будет. Переходим к камерам. Основной сенсор на 108 мегапикселей с максимальным разрешением для видеосъемки 1080p 30 fps, плюс есть 2-мегапиксельная затычка. Фронталка на 16 мегапикселей с таким же максимальным разрешением для съемки в 1080p 30 fps. На борту несколько вспомогательных функций, двухоконный режим, фильтры, но камеры максимально простенькие и непримечательны. Короткие примеры вы сейчас увидите в разных условиях. И вот скажите, что вам не хватает 1080p, когда вещи красивые. По мне очень даже ничего. Такая вот прогулка по лодочкам, машинкам. Выглядит классно. Хотите помучить своего ребенка, пожалуйста, можете вот на такую штуку его запустить. Аттракцион от Ferrari, да? Ей. Фронталка на фоне покатушек. Официально заявляю, очень красивое здание, прям нереально. Притом спрятано так интересно. Эти здания тоже ничего, но вот это вот прям очень интересно сделано. Надеюсь, оно не государственное. И шикардос, конечно. И вроде бы вот хаос, как расставлено все, но ввиду того, что, не знаю, какой-то архитектор работал над всем городом, что не напрягает глаз. Плюс есть пространство. Но это не самое важное. Главное, как Oppo снимает К11, который вы сейчас видите. Явление. Эпичненько. Скаты. Большой скат. Еще один скат. Тусовка скатов. Очень большая тусовка скатов. И еще немного видов. Спрашиваете, зачем мучить камеру с 1080p 30 fps? Для чего? Потому что вы можете на нее тоже снимать и довольно просто протестировать и сделать вывод, что это плохая идея, даже если стоя ночью снимать. Посмотрите, динамический диапазон вообще нулевой. То есть со светом она вообще никак не справляется. Вот такие вот суши. За ними я ехал 40 минут. И еще немного еды. Вот на экране выглядит все прилично, но мне кажется, что для вас выглядит все неприлично. И еще немного фудблогинга. Надеюсь, не отрыванусь. Ну что, скорость обработки фоточек секунд 8, наверное, ночью. Опа, как интересно по свету. И вот так вы ночью можете снимать против света, вообще ничего не видно. Но если только зафиксировать, точно не зумить. Во всяком случае будет видно, где вы были, плюс-минус. Но лучше, конечно, ложных надежд не возлагать. Ну и фронталка 1083p 30 fps. А, как говорится, главное работает. Ну и работает она, кстати, неплохо. Относительно. Ну и что? Вот это совсем бессмысленная затея. 1080p 30 fps. Но никто не говорит, что если у вас нет супердорогого смартфона, вы не можете поснимать в движении. Поснимать-то вы можете. Что в итоге получится, вы сейчас видите. Ну, что-то он снимает. Во всяком случае, вы видите, что я еду на байке. Во всяком случае, вы слышите мой разговор. И сказать, что там феерично что-то снимает ночью при движении, нет.
Феерично будет, если я сейчас уберусь, да, у меня там, не знаю, тормоз один, на который я нажимаю, отвалится, а второй, на который я не нажимаю и не могу нажать, потому что у меня смартфон в руке, не отвалится. Вот так примерно сможете снимать с одной руки. В принципе, довольно неплохо, по мне. Пример работы съемка в 1080p 30 fps. И я не хочу его делать, потому что он безумно печальный, но вот такой вот пример. И пример работы фронталки на пляже ночью. На пляже ночью фронталку использовать не надо. В смартфонах чуть дороже десятки. Шоколадки. Ну и заодно посмотрите, как в магазине можно снимать. Фризы, конечно, лютые, но, опять же, съемка возможна. А нам только это и надо проверить в первую очередь. Минусы: нет 20-го и 7-го бенда, нет ИК-порта. Проблема с разблокировкой, если он у вас заблокируется. Хотя, опять же, это все решаемо, но все равно. И ценник, который нужно ловить, а главное не попасть на бэушное устройство. Я когда на Али сейчас смотрел ценники, опять же, цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, очень удивился, что много бэушных их продают. Притом в те же деньги, что и новые. Но там указано БУ. И резюмировать в этот раз я бы не хотел долго и мучительно. Почему? Потому что все просто. Бендов не хватает. Это раз. Два. Не совсем понятная история с тем, что он у меня постоянно спрашивает разрешение о геолокации. Ну и три. Ради чего мы все сегодня собрались? По поводу всех блокировок BBK. Это OnePlus, Oppo, Realme и все остальные. Вот смотрите. Вот этот вот код. Еще добавляете звездочку и получаете вот такие значения. Сейчас я вам их благополучным образом расшифрую. Если все вот эти вот значения нулевые, как у меня, и -1 стоит на state, этот аппарат без регионного блока. Если все значения нулевые или не нулевые и state 0, то аппарат имеет регионный блок, но он был разблокирован в течение какого-то времени использования с сим-картой или модулем. Это все есть в чате на 4PDA. Человек под ником Санек это все дело описывал. Но к чему я это вам все, в принципе, озвучил? К тому, что головняк, мягко сказано. То есть вот у меня Oppo K12, он с региональным блоком. Продавец просто снял его с продаж после того, как я открыл спор. AliExpress мне пока деньги не вернул и по сути не собирается. А когда я приехал в офис Oppo, мне сказали: друг, мы тебе разблокировать не можем, так как ты не в Китае, а аппарат для Китая. И следующая барабанная дробь после того, как я написал своему другу Варвару, чтобы он написал своим знакомым китайцам, чтобы те разблокировали мне смартфон. Те написали, что разблокировка смартфона возможна один раз в год. То есть вы уезжаете в какую-то страну, я так понимаю, и там можете его один раз разблокировать. Можно скачать ПО, зайти на официальный сайт Oppo, но вы ощущаете, что вот сейчас я вам буду накидывать. Потом скачиваете программу, они дистанционно его проверяют, вы скидываете чеки, и, может быть, вам его разблокируют. Либо вы идете в Oppo сервис в России, и вполне возможно вам его разблочат, а может быть нет. И это касается не только этого опповского смартфона, но и китайских девайсов от Realme. Вообще все от BBK. В принципе, гипотетически возможно китайские Vivo, OnePlus, разумеется, если они не перешиты и не разблокированы. И вот после этого всего аппарат за 14 тысяч рублей, он пушка, гонка, бомба. С 600 тысяч люксов это прямо вау. На камеры, да и в топку эти камеры, он и не должен здесь супер снимать. Карту памяти запихать можно, мини-джек есть, но раз, отсутствие бендов, и два, рулетка с блокировкой. Брал бы я его? Однозначно нет. Но если у вас он где-то там рядом будет у друга за 12 тысяч новый, это очень крутой вариант. Да и за 14 тысяч это очень крутой вариант. Но опять же, для людей, которые хотят попробовать оболочку ColorOS на Android 14 поиграться, это вариант только для тех, кто хочет разбираться. Если вы не хотите разбираться, то вариантов значительно меньше. Допустим, тот же Poco X6 за 18. Либо Realme сейчас за 16 тысяч, Realme 12 4G, который я очень сильно не советую. Но за 16 тысяч он на Яме сегодня продается, и это хорошая цена у дома. Если говорить про какие-то альтернативные устройства, разумеется, это Redmi 13 без всяких блоков. Да, он будет чем-то хуже, но все равно. Когда мы уходим в Samsung C55 с суперкамерой, ну и стоимость там совсем другая. Надеюсь, такие диковинки вам интересны, чем-то была полезна информация, которую я вам дал. Не забудьте подписаться на телеграм-канал Скидок Взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Подписывайтесь на канал с колоколом. Огромное спасибо за просмотр. Девайсу однозначное, да? Добра и удачи вам, дорогие друзья.